In what may be the hottest year in history, scientists have recorded radical changes to the permafrost in Antarctica. The Pandora virus, a so-called giant virus with the largest genome size ever recorded. The crabs also display increased aggression, even towards larger predators. A striking new weather anomaly has claimed many coastlines around the world. NASA is examining these clouds to figure out... We've detected large amounts of an organic composite. So far, the sample doesn't match any of the DNA records we've compared it with. We all saw it. Those creatures coming out of the sea on that oil rig. The president has declared a national emergency... It's obvious that what we're dealing with here is a biological weapon. As of today, we are at war. It's taking their minds. I saw them walk right into the sea. Thousands of people. Thousands. The mist is gone, but the city is dead. The roads are broken. You must join one of the havens. Do not attempt to survive on your own. Всем привет! Вы слышите Алексея Халецкого, и сегодня вышла игра Phoenix Point. Мне ее дали чуть заранее, поэтому я вот начинаю прохождение специально для вас, и в день выхода, в общем-то, спешу показать начало. Phoenix Point, не зря я за ней следил до этого некоторое время. И сейчас, в общем-то, мне интересно посмотреть, что получилось, потому что игра от создателя, от человека, который придумал XCOM. Блин, я вот фамилию только сейчас вспомнил. Гэллоп, Брайан Гэллоп, по-моему. Наверное, если я ничего не путаю. То есть, это человек, который, собственно, и придумал XCOM, на котором потом паразитирует. Ну как, паразитирует. Firaxis тоже неплохо развили идею XCOM, по моему мнению. Отличная игра получается. Но это другая, другой взгляд вот на такие тактические пошаговые игры. В данном случае, правда, у нас не инопланетяне, а какой-то вирус. И будем разбираться, что с ним происходит. Давайте начнем новую игру. Ветеран. Давайте стандартная сложность, потому что я знаю, что Гэллоп любит всякие сложности вводить. Давайте без обучения, пожалуй, сделаем, потому что я уже смотрел эту игру до этого. Тут DLC какие-то будут, ну, потом. Когда вы получаете 50 очков и переходите на уровень попутчик в отношениях с фракцией, она поделится с вами своими исследованиями. Тут еще будут фракции. Ну, в любом случае, на планете тает льды, какой-то мегавирус высвободился в полярных шапках. But there were those who understood that we could no longer afford to think in terms of nations and empires. For a time, the Phoenix Project successfully navigated the political conflicts of its era. That was our golden age. Phoenix Project operatives scoured the world for clues. We had bases in 24 countries. Even the heavens were not off limits. But out there, on the far side of the moon, began our downfall. The failure of the Phoenix 2 mission exposed us to our enemies in the UN. Stripped of resources and scattered to the winds, we were reduced to a secret, a memory. When the Pandora virus woke up, we should have been the first line of defense. When huge clouds of mist appeared over the sea, when people started vanishing, we should have figured out what was going on. And when those people started coming back, changed, hostile, alien, we should have been ready to fight, but we failed. The ecosystem started to change, imperceptibly at first, then faster and faster. Three factions arose. New Jericho, trying to restore order and purity. Sinedrin, hoping to build a world without hierarchies. And the Disciples of Anu, a new syncretic religion dedicated to adaptation and biological change. At war with the world, and at odds with each other, these factions cannot find a way forward. Now the mist is returning, and armies are rising from the sea. Without the Phoenix Project, humanity will fall. It's time to rise from the ashes. Настало время восстать из пепла.
Будем спасать человечество. Так. Вот у нас начальная диспозиция, в общем-то. Так, а почему у меня шарик постоянно крутится? Это типа... Ну ладно, мы на паузе. Давайте слетаем в какую-нибудь... Сразу местность разведаем. Атмосферный анализ. Нам удалось наладить связь с некоторыми из оставшихся метеоспутников. Мы должны использовать их, чтобы оценить объем новой вспышки тумана. Понеслась. Так, давайте просканируем территорию. Доступна система глобального мониторинга тумана. Окей. Новые исследования, архивы Феникса. Пакет зашифрованных файлов на сервере недавно восстановленной базы Феникса. Название файлов предполагает, что это архивы Феникса или то, что от них осталось. Поехали исследовать. Что сказать, на базе. Персонал 0, расход энергии 11 из 20, склад, медпункт. Это закрыто. Что я могу построить? Спутниковый комплекс. Электрогенератор тоже есть. Жилые помещения есть. Склад есть. Завод. Это наша... Так, а почему никакой музыки нету, кстати? О птичках. Архивы Феникс, это сейчас исследуется у нас все. Что я могу производить? Шлем. Броня. Давайте-ка глянем, что у нас на ребятах есть. Нательная броня Голем Б. Ножная броня Голем Б и шлем Голем Б. А производить мы можем Одина. Но у меня более... Ну вот и Голем Б тоже можем производить. Ну короче, то, что можем производить, у нас и так уже у всех чуваков есть, я так понимаю. Кстати, не везде мышка видна почему-то. Ладно, дипломатию мы пока не можем никакую делать. Возвращаемся, поехали. Так. После установления базы анализа банков данных, которые остались в рабочем состоянии, стало ясно, что точка Phoenix Point — единственная действующая база Феникса. Должны быть и другие базы, но их еще нужно найти и привести в порядок. Нигде нет и следа Рэндальфа Сеймса-младшего, но он оставил кое-что интересное. Что он нам оставил интересное? Рэндал Саймс был последним лидером Феникс-проекта. Его great-grandfather был там, когда он был основан, и он был там, чтобы свидетельствовать его конец. Когда мы вернули Феникс-пойнт, мы нашли его ноты. В его последние дни, когда мир коллапсировал вокруг него, he had been working frantically to understand the Pandora virus. Somewhere in the complicated history of the project, in decades of missions and investigations, there had to be an answer. His notes were damaged, too many of the files corrupted. But perhaps, if we could retrace his steps, we could figure out where his journey had taken him and what the answers he had discovered would mean for us. Тайна. Точка, давай, убежище Саймос. Мы должны послать наших оперативников на разведку.
Так, индекс энергетического делирия, система мониторинга делирия. Либо протоколы вербовки из убежищ. Можно вербовать солдат. Нет, давайте пока индекс. Мне кажется, солдат мне не скоро понадобится. Так. Ну что, полетели сюда? Я еще долететь не могу пока, я так понимаю. Блин, я понимаю, почему у меня крутится мой этот. А, понял. У меня подключен еще и геймпад. И он почему-то на геймпад реагирует. Так что не используйте геймпад, ребята. Так, а как мне вот здесь высаживаться? Вот это я не могу понять пока. О, разведать. В убежище последователей Ану под названием Сирейшн настоящая катастрофа. Нашествие мутировавших червей. Ну, давайте поможем справиться. Устраните нашествие мутировавших червей. Ну, тут всех берем пока. Лучше всего нападать на стражей несколькими солдатами и убивать их за один ход, так как они активируют свои способности во время следующего вражеского хода. Не знаю, будем ли мы сейчас со стражами биться, мы пока с червями. Понимаешь, это начальные миссии. Так, вот, собственно, и начинается то, ради чего мы все играли в XCOM, уфошку. Тактическая. Хотя кому-то больше нравится базер развивать. Так, ну тут тоже несколько классов персонажей. Этот у нас штурмовик. Так, значит, это штурмовики. Вот это, видимо, снайпер. Да. Три у меня штурмовика, один снайпер и один саппорт, походу. Нет, это тяжелый. Тяжелый. Так, ну тяжелого надо вперед пускать. Я думаю, и... Тут очки действия, видите? Это место эвакуации. Хорошо, а где вообще эти черви могут быть? Или нам туда надо идти? No time to waste. Что-то у нас будет танком. О, замечен враг. А, да-да-да, я помню, в раннем доступе я с этими червями сталкивался. Смогу ли я отсюда выстрелить по нему, интересно? А где враг замечен? Ну ты же не можешь по нему выстрелить. А вот так смогу. Так, перемещаемся сюда. Вот тут особенность этой игры, что вы можете конкретно прицеливаться, куда попадать. Ну, на этом существе пофигу, оно, по-моему, из одного просто состоит. Из одного тулова. Так, повыше тут никак не залезть. Я бы, конечно, снайпера куда-нибудь повыше забросил. Ой, вот это я зря пододвинул его туда. Так, червяка надо добивать. Разрушающее открытое пространство все. Сейчас червяк подойдет, видимо, кому-то что-нибудь отложит на лицо, извините. Так,
хочу завершить. Еще откуда-то кто-то свалился. Ух ты, он взорвался, что ли? Еще один червяк. Хрена их тут. Так мне надо, чтобы каждый... Ух ты, блин. Мне надо каждый ход убивать. Ух ты. Фига себе, тут все разрушается. Moving to coordinates. Марко Нутанин с таким каким-то акцентом разговаривает. Identifying target. Так, минус один. Так, я понял, значит, их нельзя к нам подпускать, иначе они начинают взрываться вот таким макаром. Да, блин. Ну. Moving to coordinates. Что-то не очень его видно. Может к нам прикандыбать. Тут хорошо, что ты... Так, тут по огню лучше не двигаться, я так понимаю. Тут сразу показывает, можете ли вы стрелять по... Вот видите, тут показывает черточкой, что мы можем попасть. Правда, не особо много урона нанесем с другой стороны. Ну, хоть выйдем. Кровотечение, очки воли. Хреново, все хреново. Ага. Так, подождите, мы можем из пистолета. Хрена, мимо. Advancing. Нам того бы сверху. Граната, нет, не буду использовать. Он еще ходит, вот этот тяжелый пехотинец. У него только пулемет. Блин, вот этот, конечно, может добраться до нас. Ладно, тяжелым пехотинцем. Будет. Сюда пройду и встану. Все, закончу ход. Так, этот сейчас свалится. Ноль урона, сейчас взорвется, да? Блин. Вообще он не может стрелять. Низкая воля слишком. Тоже низкая воля. Так, okay. Ладно, этим сюда отойду. А, у него две руки ранены. Прикольно, прикольно. Hostile down. Видите, тут и конечности могут быть ранены. У этого обе руки ранены, поэтому стрелять не может. Так, встану в наблюдение. Вообще, надо было через наблюдение тут играть. Как мне кажется. Какой шанс? Может, через наблюдение тоже. Два очка действия требуется. Я могу еще ближе подойти. В принципе, вот так.
и в наблюдение встать. Так, эту надо убирать отсюда, что она стрелять не может. У нее потеря крови вообще. И эта чувиха стрелять не может. Так, эти будут сейчас туда ползти. Тоже ставим в наблюдение. Да, я хочу завершить ход. Хе-хе-хе-хе. Пройти думал. Кому там урон? Блин, там еще и обрушается все, прикиньте. Ничего себе. Standing by. I'm on the move. Вообще он не видит. Так, может гранату бросить? Let's get this done. Хотя, может, на них не действует. Знаете, я просто хочу посмотреть, как на них действует граната. Нет, есть урон. Все, походу мы прошли миссию. Но с потерями, прямо скажем. Два серьезных ранения, по-моему, зато и два уровня повышено. Очень неплохо. Ну и как неплохо? Я считаю, что плохо, конечно. Я прошел, но если бы я знал заранее, как они действуют, можно было бы лучше сделать. Проводить сканирование местности, разведать как можно больше территории. Да, ну потому что что-то я... Normally, when we encounter a potential ally, we first send the apostle to the Onceborn to check. Таксиарх Ниргалу Ану. Потенциальным союзникам сначала мы отправляем апостола для непосвященных на проверку. Однако я нарушу протокол, чтобы выразить свою благодарность. Послушайте, я буду честен с вами. Только у возвышенной есть правильные ответы. Тобиас Вест умен. Синедрион может и казаться убедительным, но только возвышенная знает, каков мир на самом деле. Она может вывести нас отсюда, дать нам достойную жизнь. Ну, знаете, мы хотели бы узнать больше. Вам придется познать нашу иерархию. Вы пройдете путь от апостола для непосвященных через хранителя врат и до синода возживания. Вам надо заслужить познание. Отношения последователя на планет Феникс плюс 4. Провиант плюс 400. Отлично. О. Провианта нам дали. Так, давайте в базе, в медпункте. Ну, надеюсь, они сами отправились в медпункт. Раненые. Так. Уровень. При обращении с... А кто это у нас вообще? Это снайпер. Ну, я не могу пока ничего другого выбрать, кроме вот этого. Стоимость наблюдения снижается на одно очко действия. Пистолет я не хочу прокачивать снайперу. Ну, серьезно, зачем снайперу пистолет? Так, очков солдата Феникса. То есть это я солдата. А нафига... Может пройти заход... Нафига мне снайперу сила? Очков здоровья, переносимый вес и дальность метания предмета. Давайте, наверное, силу воли ему качать. Нет, это пока оставим так. И как подтвердить? А, вроде подтверждено. Здесь. Это у нас штурмовик. Двигайтесь к месту цели в пределах половины нормального радиуса перемещения. Эксперт в винтовках и пистолетах. На 20% больше урона при обращении... Не, давайте вот рывок лучше. Ну вот тут, кстати, можно и скорость, и силу воли качать.
Так, по-моему, уровни всем мы дали. Так, что со здоровьем? Магазин эти, наверное, еще может кончиться для винтовок. Ладно, полетели дальше, пока не будем заморачиваться. Исследования идут, производство не надо. Давайте тут исследовать. Что здесь? Воздушное судно Мантикора-1 приземлилось в открытом поле среди длинных рядов яблоневых деревьев. Ближайшие здания заброшены, и вся местность в целом пустует довольно долгое время. А почему сжигать? А, первое испытание свидетельствует о том, что эти плоды нельзя употреблять человеку, так как они заражены пандаровирусом. Несмотря на то, что они снаружи выглядят хорошо, внутри они состоят из внутренностей, очень похожих на органы краба. Ужас. Ну, давайте, наверное, исследую местность. Треможные материалы 150, провиант 50. Ничего интересного, в общем-то, да? Доступна система мониторинга Делирия. Интересно, что она делает. Одной из последних работ доктора Рэндольфа Саймса-младшего перед его уходом из проекта был индекс онирического делирия. Как можно больше непонятных слов. Попытка количественно оценить необъяснимое психическое влияние пандаранов. Он боялся, что частые случаи странных ночных кошмаров и галлюцинаций могут быть связаны с чем-то большим, чем психологическая травма. Возможно, это некая форма телепатической атаки. При других обстоятельствах идея могла показаться странной, но даже оперативники проекта «Феникс» сообщали о подобных явлениях. Понятно, надо дальше исследовать. Так. Давайте последователи Ану пока исследуем. Так, так, так. Еще последователи Ану 14870 населения, 8600. Так, а как мы тут... Как я тут исследовал окружающее пространство? Вообще, мы, кстати, походу по северной какой-то России летаем. Ух ты, местность с ресурсами, уровень опасности низкий, уровень света день, враг пандаран. Начнем. Ну, все равно берем всех. У нас и раненые есть. Главное их вперед не запускать. Если ваш солдат будет двигаться рядом с низкой стеной или препятствием, он нагнется, частично защитив тело от атаки. Прикольно. То есть надо за укрытиями передвигаться. Но вообще тут влияние разных конечностей. Такая разрушающаяся местность. Вокруг выглядит, конечно... Визуально картинка похуже, прямо скажем. Но это Unity. Это именно на максимальных настройках у меня стоит. Максимальное качество графики у меня стоит в игре. Приземлились. Понимаешь, эти вот бочки с ресурсами, но... А, смотрите. А, я уже даже вижу одного. Тритон, класс тритона. Очки жизни 160. Каждый ход устанавливает 10 очков здоровья всем частям тела. Все атаки оружием не слышны. Броня везде одинаковая. Очки жизни. Ноги. У него три руки. Хм.
А что с оружием? Вообще у него пистолет нового Иерихона и парализующая рука. Блин. Какой-то опасный черт. Все равно тут лестница вроде как, но я так понимаю, что наверх не забраться. Тут все сломано. Ладно, передвину снайпера сюда. Так, кто у нас тут меньше всего ранен? Ну, вообще, вот танк мой более-менее. О, вот это что за подсветочка у нас? Серьезно, что это вот это? Давайте сходим туда. Ящики защищены. Я должен был сюда встать, чтобы ящики защитить. Что-то непонятно. Ладно. Нам бы не кучковаться, конечно. Понимаешь, я могу просто к ним подходить и открывать. Вот бы сейчас, что мы их забрали. Магазин, магазин. Заканчиваю ход. Так, их тут 4. Получается. Ну, прикольные у нее ручки. Что это он сделал? Запытался попасть? По мне. Так, давайте снайпером. Но этот далеко, я думаю. То вероятность попасть, мне кажется, больше. Пулемет, рука, голова. Ну, давайте в голову. Какой ты к черту снайпер, блин? Снайпер. Смех на дроте. А не снайпер. All set. On the move. Taking aim. Класс. Класс прицеливания, да? Тогда просто стрелять. Вот это почему-то попало. Смотрите, вон одной из рук и туловищу нанес урон. Блин, это я зря веду так. Как мне кажется. Давайте, может, наблюдение поставлю. Блин.
Попадаю, кстати, нормально. Так, это у нас танк, в принципе, его... Его надо вперед вести. Слишком много очков требует на перемещение. Ладно, встану здесь им. Сейчас, мне кажется, я получу. Это не... Только надо не забывать, что это не ин... Ух ты, ящики мои ломает, ты смотри. Ах ты гадина. Еще и в защиту встал. Мне кажется, он говорит fuck you. Нет. Хрена себе. Так, эту надо спасать как-то. Еще один ящик мочит. А, я понял, это подсвеченные территории, где как раз ящики надо... То есть, если вы сюда встал, то считается, ящики защищены. Ясно. Так, ну. Гранату кинуть. Так, этой надо, видимо, отходить. Сейчас какую-то лечилку. Себе. Как-то я вот... Тут же дверь, да? Открытая. То есть граната только сюда кидается. Пулемет уничтожили чувачку, отлично. То может прыгать, но... О, давайте-ка я сюда прыгну. Минус 2 очка воли. Это использованы очки воли для этой способности. Так, ну и пока тут стоим. У него пулемета нету, я думаю, что он не сможет по нам стрелять. Блин, ну ладно, не буду я выходить. Сюда встану. Как-то они больно по этой ударили в прошлый раз. Так, наблюдение поставлю. Серьезно? Ее прям видно? Хрена себе, что-то взорвал там. Ладно, конец хода. Ага, мы тебя тут ждали. Чувачок. Да харе. Я ж в обороне стоял. Так, вот этого надо убить как-то следующим ходом. У этого автоматика нету. Он убил кого-то мне? И
И бочка уничтожена, блин. Ну, хороши, хороши. Зараженные. Ну, она вот валяется, не знаю, она считается убитой, или она... Если мы победим, то сможем ее забрать. Taking aim. Да, ё-моё, ещё выжил. Блин. Так, снайпер. Никого не может добить. Снайпер у меня, мягко говоря, никакой. Этот чувак тоже. Блин, в ответку все в него прилетело. Да. Так, ну хоть этого мы убьем, давайте. Отлично. Но, прямо скажем, ситуация незавидная. Нам тут... Они еще и восстанавливаются. Ну, этот танк хорошо стоит, правда, уже минус одна броня. Жалко... Еще раз стреляет. Жалко... Гранаты у него нету. Шестьдесят пять урона. Отключена голова. Так, голову отключаем. Теперь чисто на инстинктах работаем. Так, ну я думаю, что тут нормально будет со стороны обойти и в попец ему ударить. Подождите, можно почитать инфу? Может, у него есть какое-то слабое место? Броня у головы, у ноги, у рук нету брони. У него очки жизни. Странно, почему он восстанавливает здоровье? У него не написано, что он здоровье восстанавливает. Тем не менее, почему-то... Ладно, просто давайте стрелять. Да, убьем. О, щит поврежден. Отлично. Блин, я... Я не хотел двигаться, нет. Блин, ну и что тут сделать теперь? С отключенной-то головой. Что он каждый ход будет 10 хп терять?
Я так понимаю. Давайте сюда спрячусь хотя бы. Все, хана снайперу. А, нет, ход завершен. Ой, это он хорошо пришел. Отлично. Так, снайпер. Ну, снайпер у меня... Он был как один раз попал. То как-то случайно. По-моему, их двое осталось. Вот там стоит. Вот этот, которого мы видим. И где-то... Или все-таки один остался. Так, этот с отключенной головой. Вот хорошо, что наблюдение можно регулировать. То есть только когда в конус будет попадать соперник, да, он будет срабатывать. Кстати, мне бы тоже с окружением как-то взаимодействовать, то есть я же его могу разрушать. Зашел. Давай, стреляй по нему. Не добил. Неужели он последний остался? Да, победа похожа. Ну что, считается тут убитый или нет? Гибель, да, гибель. Значит, мне надо нанимать будет новых ребят. Большая часть интересных технологий принадлежит определенным фракциям. Чтобы получить доступ к таким исследованиям, вы можете объединиться с этими фракциями или украсть у них исследования. Ну, я думаю, вот для первого взгляда вполне достаточно для начала игры. Если вам интересно продолжение, жду ваших комментариев, лайков, собственно, от ваших впечатлений и зависит. Так, ресурсы получены. Ну, там какие-то мне... Расфигачили бочечки. Давайте еще. Так, а как я тут? Дипломатия. Устройте диверсию в убежище Синедриона. Цель — исследовательский центр. Ну, примем. Тут исследуем. У Артрона можно... Вскрыть. Ладно, протоколы вербовки из убежища следующее будем исследовать, потому что меня уже одного убили. Что-нибудь новое можем строить? Пищевой комбинат. Завод, на котором производят достаточно количество... Ну, у меня как бы пищи и так дофига. Медпункт у нас есть. Все солдаты на базе, даже запекленные за воздушным судном, восстанавливают 4 очка здоровья в час. За каждый медицинский объект на территории. Ага. Центр подготовки. Все солдаты на базе, даже закрепленные, ставят 2 очка опыта в час. За каждый центр подготовки. Завод есть. Сканирование области могу... А, сканирование области — это, видимо, само воздушное судно. Ладно. Полетели дальше. Посмотрим, что здесь будет. В принципе, нам бы... О.
Последовательные Ану — это синкретическая религия, сформировавшаяся из нескольких предыдущих культов. Чад Черного Течения, святых последователей ксеногласической доктрины и ордена Ану. Благодаря мессианской фигуре, известной как Возвышенная. Лидеры последователей Ану следуют строгой иерархии, а возможность увидеть Возвышенную заслуживают только самые преданные. Если бы мы искали союза с ней, то сначала должны были бы получить одобрение ее слуг — апостола для непосвященных, хранителя врат, безмолвного иерофанта, слепого легата, сумрачного иерарха и, наконец, синода возжелания. Последний, как говорят, является неким многоликим существом, который эффективно руководит повседневной деятельностью последователей. Понятно. Что, сейчас мультик будет? The disciples of Anu were a mystery. Where others saw devastation, they saw hope. Where others saw the end of the world, they saw a new beginning. Their leader called herself the Exalted, and she claimed to believe in humanity. She preached that the human soul was perfect, that the root of our problems was our insufficient evolution. The Pandora virus was a threat, but it was also an opportunity to change ourselves, to become better humans, to mutate. We knew that humanity needed to adapt. There was no other way to survive. The disciples offered a solution, but what was their end game? There was something. Понятно. То есть это ребята, типа, если мы будем проводить параллели Sid Meier's Civilization Beyond Earth, это последователи гармонии. То есть можно ассимилироваться с вирусом. Вы садились в комплексе, который выглядел заброшенным, его бетонные стены пробиты, а на сером цементе остались застарелые пятна крови. Обыскать. Технологии плюс 160, материалы 80. Отлично. Так, ну у нас вон последнее место осталось, в принципе, для исследования. Но опять же, повторю, на этом я пока завершу прохождение. Первый взгляд, ваши впечатления. Надеюсь, почитать в комментариях и... Стоит ли продолжать? На этом все. Играйте в умные игры. Всем пока. Спасибо, что досмотрели до конца. Я Алексей Халецкий, тот, кто сделал это видео. Пользуясь случаем, хочу попросить вас поставить лайк, оставить комментарий и поделиться этим видео со своими друзьями или в социальных сетях. А также посмотреть другие мои видео, ссылки на которые вы видите сейчас на своем экране. Играйте в умные игры и всем пока.